Всем привет! Сегодня у меня будет новый прикольный прикол в игре Метель во второй главе. Сегодня у меня будет новенький, очень-очень реально годный прикол. Смотрите, у меня сегодня будет такое прикольное дополнение. Вот, смотрите, в этом дополнении у нас с вами есть бессмертие и антигаз. Сегодня мы с вами, ребята, побалуемся чуть-чуть с антигазом. То есть маньяк не сможет, то есть получается, он нажмет на газ, будет пытаться меня отравить, но я не отравлюсь от газа и посмотрим, что будет дальше. Это вообще капец интересно. Давайте сегодня, ребят, будем это реально тестить, это реально годно. Так, давай открываем. Так, это взяли, хорошо. Да, нужно поскорее найти выход. Давайте сейчас чуть звук сделаю, чтобы было все максимально круто, хорошо. Так. Тут у нас ручки нету, да? Да, жалко, у нас с вами, ребят, ручки нету. Открываем все, чтобы он меня сразу запалил. Так. Воду обязательно, ребята, включаем воду. Так, по-моему, 934 или 932 пароль. Какой там пароль-то, я уже не помню. По-моему, 932, да? 932. Нет. Значит, 934. Блин, я пароль забыл. Так, 934. Да, 934, вот. Хорошо. Смотрите, вставляем быстро ручку. Тут все открываем нафиг. Хорошо. Ну и теперь, как говорится, давайте ставим долбанный компрессор. Да, я шумлю здесь. Так, тут все оставляем, тут ничего не трогаем. Давайте еще ради прикола откроем эту штуку, откроем эту штуку. Ах ты, вот это фейл был. Ё-моё. Придется теперь, ребят, переигрывать, блин. Давайте бессмертие. Смотрите, я в капкане, нафиг. Иди ты нафиг. Жесть. Смотрите, какой он быстрый. Дед Мороз наш. Смотрите, прикол. Офигеть, вот это трэш, конечно. Да, ребят, такого я реально не ожидал. Ну-ка. Хорошо, убивай меня и начнем по новой. Хорошо, все, он меня убил. Давайте заново погнали играть. Капец, я не ожидал, что я встану в этот тупой капкан. Ну да, ребят, в принципе, такие вещи тоже бывают, очень даже часто. Блин, сейчас реально, ребят, сегодня реально будем баловаться и троллить маньяка. То есть он будет пытаться реально меня отравить газом, но у него это не выйдет. Так, хорошо. Так, давайте быстро. 934. Ну и в принципе, все. Так, 934. Хорошо. Ручка здесь, это включаем. Это давайте сделаем так. Ну и в принципе, ребята, готово. Давайте его подождем. Так, получается, он вот сюда вот зайдет и будет пытаться реально меня отравить газом. Все, антигаз у меня стоит. Хорошо, антигаз у меня стоит. Хорошо. Офигеть, ребят, это реально будет очень круто. Ой, быстрее, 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 быстрее. Да, кто открыл дверь в ванну? Давай. Смотрите, сейчас реально будет очень годная анимация. Смотрите. Смотрите, ребят, газ отсюда идет. Видите, он пытается меня отравить газом и не может. Он исчез, и дверь закрылась. Фантастика какая-то. Смотрите, он нафиг исчез. Ну-ка. Он снова у себя в комнате, смотрите. Он застыл, но при этом его комната открыта. Заперта с другой стороны. Она открыта. Нифига себе жесть. Пароль у нас тут с вами. Смотрите, офигенно просто. Просто офигенно. Вау. Шкафчик у него здесь. Что у него здесь еще есть? Все у него здесь есть. Смотрите, вот он наш маньяк. Ё-моё. Так это реально, ребята, офигенно. Смотрите, жесть. Это реально офигенно. Видите, он просто, он как камень. Его не сдвинуть. Смотрите, все. Вот это вообще, да. Вот это вообще какая-то жесть. Я не ожидал. Так, сейф, да. В принципе, смотрите. Туда-сюда реально очень годно выглядит. Офигеть. Смотрите, вообще какая-то жесть. Ну-ка, давайте встанем в капкан. Что за шум? Ну-ка, как вы думаете, ребята, он меня поймает, если я вот так вот...
Ну-ка, вообще, ребят, давайте посмотрим, как он сейчас будет выходить. Это вообще какая-то жесть. Хотя, может, ну его нафиг? Не, ребят, давайте все-таки посмотрим это. Дверь закрылась. Офигеть, просто он меня ловит. И при этом у него там почему-то дверь взяла и закрылась. Нифига себе баги. Офигенное дополнение. Радик Геймс сделал этот мод. Вот. Радик Геймс. Вот. Этот чувачок сделал этот мод на самом деле. Реально мод очень годный. Вот реально, чел, ты просто красавчик. Офигенный реально мод. Просто офигеннейший мод. Смотрите. Хорошо, давайте еще будем баловаться. Еще. Вообще какая-то жесть. Что за шум? Да, что за шум? Вообще жесть. Надеюсь, он ничего не заметит. Это какая-то жесть. Вы вообще, ребят, сами вообще понимаете, что это за жесть нафиг? Так, давай, приходи, дружбан наш. Давай быстрее. Кто открыл дверь в ванную? Офигеть. Ну-ка, давайте еще раз посмотрим на наш газ. Смотрите, давай. Видите, он отсюда идет. И он сейчас исчезнет. И он исчезает, и закрывается дверь. Вообще какая-то фантастика, ребят. Снова дверь открыта. Это вообще как? Здорово. Здорово. Смотрите, какой дед. Офигеть. Ну и да. Это вообще, ребят, это годный способ. Так, противогаза у нас здесь нету. Где он? Нет. Тут, если что, кто не знает, тут вы можете получить этот противогаз садиста. Смотрите. Ну это, конечно, вообще какая-то жесть, ребята. Это вообще какая-то жесть. Ладно. Ладно, ребят, ну с вами была Семен. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Вот. Ну-ка, давайте сейчас еще ради прикола попадемся ему 2 раза в капкан. Чтоб он, типа, мне сказал, типа, ах ты тварь. Так, давайте. Блин, 3, 4. Ой, какой там, блин, пароль? 3, 4, 9, что ли? Какой там пароль нафиг? Подождите. Извините, ребята, у меня небольшой сбой тут произошел в голове. 934, блин. Хорошо, 934, погнали. Так, давай, 934. Вообще жесть. Открываем, берем ручку. А сейчас ему реально 2 раза возьмем и попадемся нафиг в капкан. Где тут капкан хотя бы один? Вот он. Нога! Нога! Ну-ка. Смотрите, жесть, как страшно. Меня дверь аж к нему закрыла. Это вообще фантастика. Это что? Ладно, ребят, ну вот как-то так, в принципе. Вот такой сегодня у меня был прикол с антигазом. Это, конечно, вообще какая-то полная жесть. Ладно, ребят, с вами была Семен. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Ну и вы лучшие, ребята. Всем удачи, всем пока.